И всем привет! С вами Томатос, и сегодня я продолжаю играть в хоррор. Вы опять на моем канале найдется две рубрики, где у меня говорит пердак и хоррор. Но пердак у меня с прошлого раза так и не подружился, поэтому будем хоррор. Кстати, вы знаете, что это хоррор с русской озвучкой, поэтому держите. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Кто? Ладно, окей, ребят, короче, что тут будет? Вы сами слышали, но теперь... Ну, а теперь реклама. Oh my god. Да вот зачем мне так орать? О! Я здесь. Угу. Ни хрена вообще не видно. Понял? Свет на максимум. О! Штука. Отмычка. Прекрасно. Так где замок? Нужно выбираться отсюда. Полностью согласен. Так, вот сейчас давайте осмотримся. Угу. Это ведь какая-то панель. Электричество. Окей. Электричество по проводу вон, типа. И? Ладно. А чё, кстати, не будет? А, стоп. Провод обрезан. Ну, окей, давайте смотримся, веревка. Не придется, можешь попробовать еще раз. О! Что-то упало. Прыжка включить за стеклом. Огнетушитель. Стоп! Ключ за стеклом. И что это за ключ? Так. Ну, ребят. Давайте лучше тут пока что смотримся. Угу. Я, короче, ведь ничего тут не нахожу. Поэтому давайте возьмем ключ. Хотя, стоп. А, эту штуку можно открыть? Записка. 13.01.2012. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату. В попытках найти выход, входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыл ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход. В комнате с лифтом. Ой, в комнату с лифтом. Сейчас я подписываю эту записку, после чего пытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся, и я надеюсь, что я нашел путь к спасению. И скоро этот кошмар закончится. Пароль. Это север, запад, восток, юг. Окей, вот ключ. Но перед началом я хочу осмотреться. Кстати, вот видно эта дверь. Стоп. О, это молоток, я его, кстати, могу подобрать. А, вот так можно обойти. Я подобрал молоток. Давайте туда смотримся, пока он. Какие-то коробки. Так, это что? Ящик с замком. Ага, и он еще какие-то цифра 6. 5.
4. И тоже не должна быть цифра. 0. Окей. Теперь ключ вина все-таки возьму ключ. Ну, а может уже весь молоток? Ой, стоп. Черт. Какого черта? Что? А. Что? Что за таймер? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, что я, в принципе, сделал? Открыл эту штуку. И все. Окей, ладно, ребят, просто буду здесь сидеть. Кстати, вопрос, а от мышки нельзя было открыть ящик? Это же мышка по факту. И что? Вау. Так, Погоди. погоди-ка. Что такое? Что-то здесь не так. И что же? Эта веревка не могла упасть сама. В смысле? А. Так, я сдох. А не. Слава богу, те вещи сохранились. Стоп, секундочку, куда делась отмычку? Ладно, ребят. Кстати, тут штуки сохранились. Угу. Вот, кстати. Ключ заперт в тестаках, окей. Окей, вот у меня, короче, есть... Ой, ну, так сказать, подарочный ключ. Окей, у меня есть обычный ключ. Пропинаю изолента. Это хрень лучше закрою. Пропинаю изолента. А! Стоп, так тут, мне кажется, можно заклеить, типа. Окей. И теперь... Я это лучше выключу. Или так... А, работает. Кстати, какой там пароль, я не помню, кстати. Север, запад, восток, юг. Север, запад, восток, юг. Ага. Окей, где что? У тебя секунду, сейчас загуглю, где что находится. У тебя север, запад, юг, восток. Где что, кстати? В общем, это север. Запад, юг, восток. 6, 5, 4, 0. 6, 5, 4, 0. Шесть, пять, четыре, ноль. Черт. Ой. Так, что я тут делал? Да, в принципе, ничего. Это, ребят, тут, мне кажется, я 100% выжил. Ну, я же даже ни хрена не делал, собственно говоря. Все. Я просто сижу. Хотя просто... А если мне так не будет он заметит, ладно. Лучше так не делать. Ага. И? А? Ну что? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. И что же, вы все сделали? Видимо, показалось. Ну вот, показалось, иди он отдыхай, Вася. Допустим, окей. 5, 4, 0, 6. Окей, допустим. 5, 4, 0, 6. 0, 6. Нет, нет. Стоп, а чё 25 секунд? Было ж полминуты, ну ладно. Окей, без этого скипнем. Все, вот он и пришел. А? Так, погоди-ка. Что? Что-то здесь не так. Блин, реально типа ставим на сейчас как там какую-то фигню. Видимо, показалось. Фух. Ну это что, тебе показалось?
Да, просто дзынь-дзынь-дзынь-дзынь. Тебе показалось. И получается 4, 0, 6, 5. Четыре, 0, 6, 5. Да. Твою же мать. Ладно, окей, в принципе, все, что мне нужно, это просто эту фигню закрыть, и все, окей, опять будем ждать. Вот он и пришел. Сейчас пойдет. А? Так, погоди-ка. Что? Что-то здесь не так. И что же? Видимо, показалось. Да-да-да, что у тебя получается 0, 6, 5, 4. Ноль, шесть, пять, четыре. 0, 6, 5, 4. Не-не, 0, 6. Твою же мать. В смысле такой пароль? Окей, ребят, буду дальше думать, пока вне видео. О, кстати, я только сейчас заметил, что лампочка светится. Окей, кстати, что там за пароль? Так, что тут? Это север, запад, юг, восток. Ой, восток, юг. Окей. Север, запад, юг, восток. 6, 0, 6, 0, 5, 4. 6, 0, 5, 4. 6, 0, 5, 4. 6, 0, 5, 4. 6, 0, 5, 4. Твою же мать. Понятно. Короче, ребят, сейчас я тупо буду действовать на подбор. И, конечно же, вне видео. Найс, ребят, я разблокировал. Короче, пароль 4506. Панелями. Открыть. Панели лучше, ребят, пока что выключу. Хотя просто так. Ой, блин, там что-то очень важно. Так. Окей, ребят, я в ванной. Тут, в принципе, ничего нету. Туалет, может, что-то в туалете? Привязано на винты, окей. За туалетом ничего нету? Нету. Так, опа-на. Отвертка. Короче, ладно, сначала хочу типа туалет открутить. Болта есть. А это мы закрыть можем? Нет? Ну ладно, окей, болта есть. Ну. Болтом, ну. Это же болта есть. Это что, болта есть? Почему я болт не могу отрезать? Окей. Вау, ребята, вот и улица. Ой, снеговичок. Так, ладно, в принципе. А, эти шкафчики можно открыть. Так, ребят, нужно быть очень аккуратным. Стоп. Мне кажется, ли там что-то на шкафчиках есть? Дверной за салон. Ладно, это я лучше уберу. Ой. Через дух, типа, это в будущем понадобится. Окей, ребят, может, типа, какой-то баг.
Окей, я сейчас подумаю. Так, ребят, короче, я стрелком, как вы поняли. Это что? Твою же мать! Что это за шум? А, блин! Так. Я, по-моему, последнюю секунду закрыл. Погоди-ка. Почти хоть блок. Что-то здесь не так. Спокойно, чувак, спокойно. Видимо, показалось. Фух. Вы не представляете, как у меня только что... Ну, блин, чуть секса только что не выпало. Это хранилище пусть будет открытый. Окей. Рукоятка. По-моему, болтаюсь, получить тебе должен эту хрень порвать. Ну вот я, по-моему, должен эту хрень порезать. Ну ладно. Рукоятка, это, скорее всего, вот здесь, для этой штуки. А закрыть эту штуку можно? Продолжить. Фигу. Гаечный ключ. Надеюсь, где-то есть гайки. Кирпичная кладка. Блин, ну для нее, скорее всего, нужно молоток, типа. А, вон. Нет. Продолжить. Окей, ладно, зачем нам нужен лом? Ребят, только не говорите, что я сейчас тупил и случайно потратил 2 раза молоток. Ладно, окей, ребята, попробуй сначала. Короче, мне типа, все начал пошел, короче, меня там чуть залагало. Точнее, я, короче, это не понял. Короче, мне там чуть бегом все заспанилось, поэтому я там чуть пониже, как бы, все, прошел все. И мне, ребят, кстати, так и не дали ручку. Стоп. Вы издеваетесь? Этот ящик изначально открывался? Все, этот вложен, и не заметит. Вас додёр. Так я тут, блин, даже ни одного гвоздя нету. Ладно, эту хрень лучше включить, конечно же. Окей, вот возвращаюсь сюда. Что я тут еще, типа, делал, я не помню даже. Вот что тут еще, ребят, может делать, объясните мне. Ну, блин, реально, что мне еще тут делать? Ну. И что тут еще, как бы? Ага, там, точно, там же сверху что-то валяется, точно. Ну вон там сверху. Почему чувак-то не подбирает, алло? Блин, ну это реально, почему нам чувак-то не подбирает вообще? Ну я ж вижу, что там что-то лежит. Может
кстати, так, типа, можно будет... Ой, вообще. Вот реально, типа, как это достать? Окей, бит еще. Стоп. Я теперь кричимся. Да еще чувак этого не слышал? Да вроде бы нет. А. Вот как это все работает. Окей, теперь по-быстренькому иду сюда. И вот опять же. Ну ты как ее открыть? А ну Кейбет, еще на икону посмотрю. Окей, веточная подсказка, двигайтесь на маркер, ну. Сходим к стене. А, то есть это все время, то есть все это время это было так. А. Так, в принципе, смотрите, теперь здесь вот что? Здесь, в принципе, ничего нету, как бы. Так. Твою же мать. Тебе это что, это за хрень, потом буду разбираться. Закрыть. Ну, себе теперь просто вот здесь вот сижу. Стоп. Обратно сюда это не надо повесить. А. Фух, успел. Что ты делаешь? Подарок какой-то понес. Так, погоди-ка. Так, я вроде бы все убрал. Что-то здесь не так. Сейчас скажу, что забрал календарь. Кто трогал календарь? Я так и знал. А как там календарь сделан на место? Ну, короче, ребят, я сдох, что дальше? Так, а календарь на месте, да? А, блин, я идиот. Вот как его надо было на место, блин, повесить. Окей, ладно. Здесь у нас, в принципе, то же самое, что и было. Слушай, ну здесь. Это чей-то труп. Вау. И лифт. То, в принципе, что с лифтом делать, я знаю. Просто только что там это вот на шкафу валяется. А, это, блин, это просто штука, окей. Кстати, он тут подарок стоит. Что за подарок? Продолжить? Так, рычаг. А чего этот рычаг? В общем, давайте на всякий случай B2 закроем. Нет питания. Ага. Может, вот так оно типа будет? Нет, нет. Кто это там шумит? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. А чем подбить делю? Там эта штука была. Так, чё, меня тут не было? Все. А?
Погоди-ка. Я тут панель выключил. Ой, бля. Что-то здесь не так. Дайте куда лифт. Кто включил панель управления? А. Окей, ребят, сейчас все перезайду. То есть здесь сказать, что это моя последняя попытка? Окей. Ну блин, ребята, реально, где мне взять эту доску просто? Ну реально, просто здесь мне эту доску взять. Где эта доска валяется? Алло. Может, она под елочкой будет валяться? Нет. Может быть, они где-нибудь в шкафчике. Может, что где-нибудь где? Ну вот реально, просто где эта штука? Может быть, она в ванной? Блин, реально, ну где она? А лифт еще там, да? Так вот где эта штука была. В общем, я сразу дверь закрываю. Мысленное питание. А. Черт. Что это за шум? Все, дверь я закрыл. Так, все, давай быстро поднимайся. Давай, быстрее. Вот это там, типа, по-моему, эта штука, она же типа как опора. Открывай дверь. И что теперь? Ага! Где ты, черт возьми? Все, чувак, пока, я поехал. Я надеюсь, это конец, потому что не хочу, чтобы видео было еще дольше. Будь ты проклят! Фу. Может быть, это все? Не-не-не, я сбегаю только сам. Фу. Короче, ребят, но на жаль, на этом данное видео заканчивается. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Потому что у меня просто реально меньше текста не выйти. Ну, пока-пока.